Добрый день, друзья. Nissan X-Trail MR20. После замены цепи загудело все, что можно. Вой стоял, свист. В общем, снял эту цепь, поставил другую. Менял все вот эти успокоители, натяжители. В конечном итоге разбирал насос. Все, масляный, все менял. По итогу что оказалось? Новую шестерню поставил и новую цепь нижнюю. Я ее не менял. Вот сейчас новый поставил. Шум исчез. Если у кого-то такая проблема будет, в масляный насос сразу не лезьте. Поменяйте сначала цепь нижнюю и шестерню. Поменял, все, шум исчез.